А есть перевозчики, которые принципиально следят за тем, чтобы туалет всегда был открыт, mm -hmm. и ну как, их набят водителей за это. Да, То есть это, они ну... тщательно это контролируют, потому что считают это своим конкурентным преимуществом. И наши диспетчера это все знают. У нас даже у каждого перевозчика есть своя пометка. там Туалет есть, туалета нет, туалет есть, но закрыт. И мы, когда нам, а есть такие пассажиры, для которых это принципиальный момент, там дети, там либо пожилые, либо там какие-то там, ну, болезни разнообразные, либо просто человек нет, хочет, особенности... э, да, хочет туалет, когда он хочет. Ну, да, вот нет. если я, допустим, решил выпить там 6 литров пива в дороге, да, почему туалет будет? Почему ты должен ждать 2 часа? Да, то есть позвоните, позвоните либо напишите в компанию Рубикон и уточните. Да даже если написано в описании, что туалет есть, не факт, что он работает. Уточните, работает он или нет. Да, лучше спрашивайте у диспетчера. Мне нужно именно работающий, работающий туалет. туалет. Мы знаем информацию всех перевозчиков. Да, Это да, да. можно будет. уточнить. Это тоже для кого-то это важно, для кого-то это очень важно. Поэтому, друзья, чтобы не брать с собой памперсы, лучше уточните у компании Рубику.